Добрый день, мои дорогие! Bonjour mes chers amis. Я приветствую вас! Я очень рада с вами познакомиться. Je vous salue, je suis très heureuse de faire votre connaissance. Меня зовут Айла. Je m'appelle Aela. Я верховная белая сибирская шаманка. Je suis chamanque suprême blanche de Sibérie. Мне очень приятно, что меня пригласили рассказать о древнем сибирском знании для прекрасных, красивых французских женщин. Je suis très heureuse qu'on m'a invitée à cette réunion pour vous parler de la science très ancienne issue de Sibérie. Я сама преподаю шаманизм уже больше 25 лет. J'enseigne du chamanisme plus de 25 ans. Да. И у меня был выбор, какой мне путь избрать, и я при помощи разума выбрала, что шаманский путь — это самый такой самый простой путь для современных людей. J'ai réfléchi longtemps quelle voie choisir et grâce à une longue réflexion, j'ai choisi cette voie de chamanisme. Я родилась в роду, в котором больше 12 лет уже рождаются сильные шаманы. Je suis née dans la tribu où, depuis très très longtemps, deuxième ancêtre, ce sont des chamans. И я получила по наследству огромные древние знания и очень сильную традицию. J'ai reçu, un héritage des connaissances profondes de chamanisme. Прежде всего, это традиция именно женских знаний. Avant tout, c'est la tradition des connaissances du féminin. И сегодня я рада буду вам рассказать о знаниях о матке женщины. Et aujourd'hui, je serai très heureuse de vous parler de l'utérus de la femme. И по шаманской традиции перед рассказом я хочу послать вам много хорошей сибирской энергии. Et avant tout, avant notre séance, je voudrais vous envoyer une énergie positive de chaman. Пожалуйста, буквально несколько секунд почувствуйте силу шаманских духов и шаманского бубна. Ressentez cette force des chamans de Sibérie pendant quelques secondes. Je vous en prie. В сибирском знании сохранилось знание о том, что женщина является хранительницей родовой силы. Dans les connaissances de chamanisme, c'est exactement la femme qui garde la force de la famille. И именно поэтому женщину считали старейшиной своего рода. C'est pourquoi c'est la femme qui était la sage de la tribu, aînée de la tribu. И всегда во времена наших предков женщину уважали как мать и как хозяйку своего рода. Et c'est exactement la femme qui était respectée en tant que mère, en tant que femme de la tribu. И в древности в каждом доме обязательно был особый шаманский алтарь. Et avant, dans les familles des chamans, il y avait toujours un altar. Так, посмотрите, вот он у меня здесь находится. Et voilà, c'est altar dans ma famille. В центре изображение родового дерева, то есть нашего рода. Ceci est notre arbre généalogique. С одной стороны, это женская богиня природы. Ça, c'est la déesse de la nature.
а с другой стороны, богиня огня и семейного благополучия. Et ça, c'est la déesse de la flamme et de bien-être de la famille. У нас в сибирском знании огонь является женщиной, женского рода. Chez nous en Sibérie, la flamme est féminin et c'est la force et la beauté féminine. И я сейчас вам покажу вот это центральное изображение, как выглядит наше древо рода. Et je vais vous montrer comment est représenté l'arbre généalogique de notre tribu. Посмотрите, пожалуйста, какое красивое здесь изображено дерево рода. Je vous en prie, regardez s'il vous plaît quel joli arbre est représenté ici sur cette image. Обратите внимание, что внизу под корнями есть очень красивое озеро. Remarquez que en bas de l'image, vous voyez un lac magnifique. Это озеро, в котором хранится вся сила рода. C'est le lac où toute la force de la tribu est conservée. Да, это и здоровье, это и предназначение. C'est la santé et la destination pourquoi nous sommes ici. И также эта сила рода, это та сила, которая дает роду богатство, то есть материальное обеспечение. Et la force de la tribu, c'est le trésor de la tribu. Дальше, посмотрите, мы видим у рода корни. Regardez s'il vous plaît les racines de la tribu. И здесь на этой картине нарисовано 7 поколений наших предков. Et sur cette image, vous voyez 7 décennies de nos ancêtres. Далее, мы видим ствол дерева. Regardez le tronc de cet arbre. Если корни – это предки, то ствол – это взрослые представители рода, которые сейчас есть в роду. Si les racines, ce sont nos ancêtres, le tronc, ce sont les aînés de la tribu qui est dans notre tribu actuellement. Еще у родового древа есть крона. Aussi, vous avez la pointe de l'arbre. Вот. А крона – это наши потомки, это наши дети, внуки и будущие потомки. Et ça, c'est la suite de notre tribu. Ce sont les petits-enfants et les autres qui vont arriver plus tard. Да. И на фоне этого дерева, смотрите, вы видите некий силуэт. Et en fonction de cet arbre, vous voyez un joli silhouette. Да. И я думаю, что вы сразу же видите, что это силуэт именно женский. Et je suis sûre que vous avez remarqué que ce silhouette appartient à une femme. Да, женщина – хранительница родовой силы. Oui, parce que la femme, elle est gardienne de la force de la tribu. Так где же вся эта энергия, эта сила рода у женщины хранится? Où est-ce que la femme garde cette énergie, cette force de la tribu? Итак, сама сила изначально находится в этом древнем озере, как хранилище всей энергии рода. Au départ, cette force, bien sûr, elle est au niveau du lac. C'est dans le lac que toute cette force est conservée. Через наших предков, через корни рода вся эта сила поднимается в ствол. À travers nos ancêtres, cette force, elle monte vers le tronc. И смотрите, в стволе есть такое дупло. Et regardez, dans le tronc, il y a un petit creux. Но если мы посмотрим на силуэт женщины и на это дупло, то можем увидеть, что на самом деле обозначает это дупло. Et si on regarde le silhouette de la femme, le tronc de l'arbre, on va tout de suite comprendre qu'est-ce que c'est ce creux dans le tronc. Я думаю, что вы уже заметили, что это дупло находится на месте, где в женском теле матка. Je pense que vous avez remarqué que ce creux sur le tronc se trouve là où, chez nous, les femmes, nous avons notre utérus.
И если мы снова посмотрим на всю картину, то мы увидим, Si on regarde à nouveau sur l'image de façon globale, nous allons remarquer мы увидим, что вся сила рода через предков попадает к нам в матку, а затем из матки идет на процветание наших детей, то есть нашего всего рода. nous allons remarquer que toute la force, elle va des racines vers, vers l'utérus et de l'utérus vers nos futurs, la suite future de notre tribu. В древности наши предки считали, что матка женщины – это такая, знаете, сокровищница. Avant, les anciens, ils pensaient que justement l'utérus, c'est l'endroit où on garde le trésor. C'est le trésor. По сути, да, это сокровищница, потому что в ней хранится вся сила рода. Et c'est vrai, c'est un trésor parce que c'est là qu'on garde toute la force de la tribu. И если матка женщины здоровая, правильно функционирует там энергия, то род всегда будет процветающим, здоровым и счастливым. Ici, Если матка женщины чистая и здоровая, ici l'utérus de la femme fonctionne bien et en bonne santé, тогда и род будет здоровым, сильным, богатым, процветающим. alors la tribu elle va être fort, prospère. И мы с вами проведем целых 3 удивительных занятия. Et nous allons passer beaucoup de temps ensemble à travers nos 3 séminaires. Это будет 3 этапа очищения нашей матки. Et ça va être justement 3 étapes de nettoyage de notre utérus. На первом этапе мы будем очищать матку от тех энергетических загрязнений, которые приносят женщины, вызывают у женщины физические болезни. Au départ, nous allons nous occuper de nettoyage de l'utérus au niveau énergétique qui peut encombrer l'utérus, notre utérus. Когда у женщины есть партнер, то при каждом сексуальном контакте матка женщины очищает партнера от той тяжелой, негативной какой-то энергии или проблем, которые у него есть. Lorsque on fait l'amour, c'est l'utérus de la femme qui nettoie le partenaire avec qui elle fait l'amour. Elle nettoie de l'énergie encombrante qui pouvait encombrer son partenaire durant quelque temps. Как и почему это происходит, я подробно вам расскажу на мастер-классе, на занятии. Pourquoi ça se passe et de quelle manière, je vous expliquerai en détail lors de notre séminaire. И вот эту вот функцию в матке очищать нашего партнера мы называем стиральная машина. Et cette fonction nettoyer notre partenaire, elle s'appelle lave-linge. И то, что мы забираем с нашего партнера, стресс, негативную энергию, все это остается в нашей матке, накапливается и формирует болезни. Et lorsqu'on nettoie notre partenaire, ça reste dans notre utérus. Ça s'accumule, ça s'entasse et ça provoque des maladies. И я расскажу, по какой причине у женщины образуются опухоли, миомы, кисты, фибромы в матке. Et je vous raconterai pour quelles raisons, potentiellement, on peut avoir des myomes, des kystes et d'autres maladies dans notre utérus. И мы обязательно с вами сделаем шаманский ритуал по очищению нашей матки от разной энергетической грязи, которая в матке накопилась. Et nous allons finir par faire le rituel de chaman de Sibérie pour évacuer tous ces déchets accumulés dans notre utérus. И побочный эффект этого ритуала – это красивая кожа, молодая энергия и внимание мужчин.
Et comme résultat, c'est la beauté intérieure-extérieure, la peau splendide et bien sûr l'attention de la part des hommes. Да. Потом у нас будет второй урок, второе занятие. Ensuite, lors du deuxième séminaire, И мы будем говорить об энергетических наших связях с нашими сексуальными партнерами. nous allons parler de liaison énergétique avec nos partenaires sexuels. Дело в том, что между нами и нашим сексуальным партнером возникает тоже особая энергетическая связь. Il faut bien dire qu'entre nous et notre partenaire sexuel, il y a toujours une liaison énergétique. Вот мы видим связи, которые нас связывают с предками, энергетические связи. Nous avons des liens énergétiques avec nos ancêtres. Точно такие же связи пуповины образуются между матерью и ее ребенком. Exactement la même chose s'organise de cordon ombilical avec le bébé, entre le cordon ombilical de maman et son bébé. И точно такие же энергетические связи пуповины образуются между всеми сексуальными партнерами. C'est exactement la même liaison entre cordon ombilical de la femme et son partenaire sexuel. И пуповина, которая связывает нас с ребенком, она проходит внутри нашего дерева родового и уходит в ветки, потому что ветки – это наши дети. Et cette énergie qui nous relie entre cordon ombilical et notre enfant, elle va dans le tronc et comme la suite dans les branches, parce que les branches, ce sont nos enfants. Пуповины, которые нас связывают с предками, видите, уходят вниз. Это корни нашего рода. Cordon ombilical que nous avons avec nos ancêtres, ça va dans les racines. А пуповина, которая связывает нас с сексуальным партнером, она будет уходить вот сюда, вот, вправо или влево. Et la liaison entre notre cordon ombilical et notre partenaire sexuel, elle va aller soit vers la gauche, soit vers la droite. Дело в том, что с каждым сексуальным партнером такая пуповина когда-то образовалась. Il est important de dire que ce cordon ombilical, avec notre partenaire sexuel, il s'est organisé un jour. И, к сожалению, по этим пуповинам сохраняется связь с бывшими партнерами, и большая часть нашей энергии по этим связям утекает к бывшим партнерам. Et ce qui est très intéressant, c'est que ce liaison, il reste avec tous nos partenaires sexuels avec qui nous avons eu le rapport. Et cette énergie, elle va de nous vers eux, les anciens. И мы посчитали, что до 85% женской энергии женщина теряет именно на бывших партнеров. Они просто высасывают эту энергию. Et les anciens partenaires sexuels, ils reçoivent 85% de l'énergie de la femme. Вот. И на нашем втором занятии мы будем об этом говорить и делать ритуал. Et lors de notre deuxième séminaire, nous avons parlé en détail de cette énergie et nous avons bien sûr fait des rituels. И при помощи шаманского ритуала мы будем обрывать связи с бывшими партнерами. Et grâce à ce rituel des chamans de Sibérie, nous allons couper ces liaisons avec des anciens partenaires sexuels. Это очень важный ритуал. Ça, c'est très, très important. И я знаю, что фактически каждой женщине на Земле надо быть на таком занятии. Et je suis convaincue que chaque femme sur cette terre, elle devrait passer par ce rituel pour se libérer. В истории человечества именно французские женщины всегда ценились за их особую, очень красивую женскую энергию. Dans le monde entier, c'est la femme française qui était appréciée par son énergie et sa féminité.
И на самом деле так обидно, что такая красивая энергия может уходить на других партнеров, на бывших партнеров. Ce serait vraiment dommage que cette belle énergie de la femme, elle part vers les anciens partenaires sexuels. Я очень прошу всех вас, дорогие дамы, пожалуйста, приходите сами на это занятие и обязательно приводите как можно больше своих подруг на эти занятия, потому что эта тема крайне важная. Je vous prie, chère madame, venez à mon séminaire, amenez vos amis, vos copines, parce que ce thème de féminin, cette énergie féminine, elle est très très important dans notre vie. И еще у нас будет еще третье занятие, третий день. Et on aura le troisième séminaire. И мы опять смотрим на наше дерево. Et nous regardons à nouveau notre arbre généalogique. И мы получаем от наших предков не только энергию рода, Et nous recevons de la part de nos ancêtres non seulement l'énergie de notre tribu, но мы еще и получаем по вот этим пуповинам еще и всю женскую боль, которую женщины, наши предки, испытывали. mais aussi par notre cordon ombilical, nous recevons toute la souffrance que nos ancêtres ont vécue. Представляете, наша мама, бабушка, прабабушка и многие-многие еще прапрапрапрабабушки, когда их предавали, насиловали или по-другому как-то унижали женскую энергию, вот эта вся боль, она также по корням собирается в нашей матке. Malheureusement, par le cordon ombilical, on peut recevoir toute la souffrance de notre mère, notre grand-mère, notre arrière-arrière-grand-mère. Tout ça, ça monte des racines vers notre cordon ombilical. И вся эта боль в результате, когда она находится внутри нас, она формирует у нас такое состояние, что мы проецируем эту боль на мужчин. У нас возникают к мужчинам претензии, негатив. То есть мы уже в конце концов не хотим никаких мужчин. Et toute cette douleur, cette souffrance, elle se tourne contre les hommes. On a toujours des choses à rapprocher, on n'est pas contente et au final, on ne veut plus avoir un homme dans notre vie. И боль наших предков превращается в нас в ненависть к мужчинам, в психические расстройства и, конечно, в несчастливую судьбу. Et cette douleur, cette souffrance de nos ancêtres qu'on reçoit par notre cordon ombilical, elle peut se transformer en nous vers la haine et le refus de continuer notre chemin avec un homme. А самое страшное, что эта вся боль предков, она блокирует нашу природную, магическую, волшебную и совершенно безграничную женскую энергию. Et le pire, c'est que cette souffrance, cette douleur, elle bloque notre énergie féminine vraiment magnifique. И на этом третьем занятии мы через матку будем очищать корни своего рода от вот этой боли, которую испытывали женщины, предки нашего рода. Et lors de notre troisième séminaire, nous allons nous occuper de nettoyage de nos racines, de ces douleurs, de ces souffrances de nos ancêtres pour se libérer de ça. Недавно я совершала путешествие в своей прошлой жизни и как раз вспомнила французское свое воплощение. Il n'y a pas si longtemps que ça, je voyageais dans mes autres vies et j'ai fait face à ma vie en France. Я сама вспомнила, как меня сожгли на костре, назвав ведьмой, и я увидела, как много женщин было сожжено вот так на кострах за то, что они просто очень сильные, они целительницы и они красивые. Et j'ai vu exactement dans ce voyage, dans une autre vie, que j'étais brûlée
parce qu'on m'a proclamé de... забыла слово ведьма. Ведьма. Женщина, Sorcière. которая Voilà, sorcière. учительница. Et voilà, je vais recommencer. Et justement dans cette vie que j'ai vécue en France, j'ai vu que j'étais brûlée parce qu'on m'a proclamé de sorcière. И я имею представление, сколько боли есть в корнях французских женщин, в корнях родов. Et je peux imaginer combien de douleurs dans les racines de chaque femme en France elle peut avoir. И сейчас, как человек мира, как человек, который путешествует по десяткам стран, я объехала уже больше 40 стран, я вижу, что именно в пробуждении женской энергии в этом и есть, на самом деле, спасение нашего мира. J'ai beaucoup voyagé dans le monde. Je suis allée dans plus de 40 pays. Je m'appelle l'homme de l'univers. Et à travers tous ces voyages, j'ai vu que la chose la plus importante qu'on devrait faire, c'est réveiller notre énergie féminine. C'est ça la base de tout. Мы женщины, и мы не будем делать революцию с оружием в руках. Nous sommes les femmes, nous n'allons pas faire la révolution avec l'arme dans les mains. Мы будем просто освобождать свою энергию, открывать ее, и этим очень естественно, нормально, как-то природно, натурально менять наш мир к лучшему. Nous sommes les femmes, nous allons découvrir notre énergie féminine pour créer le monde meilleur à l'intérieur de nous et autour de nous. Я приглашаю вас на эти трехдневные занятия для женщин. Je vous invite de tout cœur à assister à mes 3 séminaires consacrés à l'énergie féminine. И когда восстановится наш мир после карантина, я обязательно приеду к вам уже прямо физически. Мы снова соберемся у настоящего шаманского костра. Et quand la quarantaine mettra sa fin, je viendrai vous voir et on va se rencontrer tous autour d'une grande flamme pour parler de nous. Я прошу вас, уже сейчас вы можете писать мне письма. Я умею пользоваться Google Translator. Je vous en prie, vous pouvez m'écrire vos emails. Je sais très bien utiliser Google Traduction. Пожалуйста, задавайте вопросы. Я с радостью на них отвечу. N'hésitez pas à me poser des questions, je répondrai avec très grand plaisir. Если сейчас, когда вы смотрите на все пространство, где я нахожусь, вы чувствуете особую связь с каким-то из этих шаманских амулетов, пишите. Дело в том, что он вас выбрал. Si en me regardant, en regardant le mur derrière moi, vous avez eu un contact avec l'un des objets que je vous ai montré, n'hésitez pas à me le dire. C'est parce qu'il vous a choisi. Они живые, и они попросились быть здесь, чтобы участвовать в этой видеозаписи. Parce que tout ce qu'il y a derrière moi, tous ces symboles, les sages, ils sont là, c'est pas par hasard, et vous avez été choisis par eux. Когда-то в свое время я нашла свою миссию. Il y a longtemps, je trouvais ma mission sur cette terre. Моя миссия — рассказывать о шаманизме и через эту древнюю традицию помогать людям. Ma mission, c'est pratiquer du chamanisme et à travers cette science très, très ancienne, aider les gens. Я ищу сейчас по всему миру тех женщин, кто почувствует силу сибирского шаманизма, чтобы передать этим женщинам нашу древнюю традицию. Ma mission, c'est transmettre aux femmes du monde entier cette énergie des chamans de Sibérie et vous faire du bien. Я ищу вас, мои дорогие. Je vous cherche pour vous aider. И сейчас я с вами прощаюсь.
Et maintenant, je vous dis au revoir. Мы с вами встретимся уже на занятиях непосредственно. Nous allons continuer notre dialogue lors de nos séminaires. И я посылаю к вам еще силу здоровья и силу радости. Et je vous envoie la force de la santé et la force de la gaieté. Пусть сила духов вам помогает в сегодняшнем дне. Pour que la force des esprits vous aide dans votre vie du quotidien.